15 лет назад мы с Катей женились. Наоми, что ты скажешь? Ола футуро? Ола футуро! А я вот. Это я. Yo veo que está cocido. Sí, está cocido. A veces pasa historia. И прыгать надо. Настоящий. Маленькая индейца. Ну, не знаю, как тебе нравится. А ты поэтому тоже стучи. Ты стучи потому, по всем. И прыгать надо. Ну, конечно, они слушают твой ритм. Это очень важно, так стучать и прыгать. Прыгать и стучать. Потому что когда ты стучишь и прыгаешь, значит, это означает, что ты умеешь вызывать духов. Духи такие скрытые существа. Существуются.